можете очень просто для простых людей объяснить, что произошло с долларом на самом деле? Почему на сегодня такая нестабильная ситуация на валютном рынке? Я понимаю, что вся наша страна 23 года жила, ну, как минимум, или к твердой привязке к доллару, или к ментальной привязке к доллару, да? Поэтому я вам скажу, что Национальный банк отвечает за ценовую и финансовую стабильность, да. Если мы будем брать отношение, вот вы поняли, вы опять правильно сказали к доллару, потому что если вы возьмете рубль к доллару, который сегодня перешел за 40, это говорит о том, что рубль девальвировал на 30%. При этом, если вы возьмете евро, которое было недавно 1,40, а сейчас 1,25, и все прогнозы говорят о том, что он будет 1,20, говорит о том, что евро только за последние два месяца девальвировало на 11%. Это говорит о том, что доллар укрепляется, а остальные валюты падают. Да? Что у нас произошло с долларом до того? Сначала, когда у нас прошла первая девальвация до уровня 11,70, да, это было где-то в месяце, это действительно было выравнивание тех дисбалансов, когда они совершенно четко э, просто покрывались валютными интервенциями, да, и на что было потрачено 22 миллиарда. То есть это был дисбалансы, которые были никому не нужны. Они не помогали экономике, они им мешали. Экономического роста не было, конкурентоспособности нашей экономики не было. Но уже в июле месяце мы достигли уровня, когда наш э, счет текущих операций, это там, где наши торговые все операции, он был уже сбалансирован. Это как раз говорило о том, что экономика нащупала тот уровень, который ей в этот момент был комфортен. Он был на уровне 11.70. Что стало происходить потом? А потом у нас начался август, потом у нас начался сентябрь, у нас начался горячая горячие военные действия, и дальше у нас началось действительно разрушение нашего экономического потенциала страны, потому что, я вам скажу, промышленное производство в тех оккупированных регионах составляет 15% нашего промышленного производства или 10% нашего ВВП. Поэтому вопрос, насколько быстро мы восстановим Донбасс, насколько быстро мы вернемся, это опять же объективные причины, которые в свою очередь потом провоцировали еще и субъективную панику и закручивание спирали, с чем мы сейчас боремся административными методами и интервенцией вы знаете я не буду говорить действительно что вполне может быть что агрессор который напал на украину действительно желает расшатать нашу банковскую систему и финансовую стабильность я думаю он точно преследует эту идею но могу я вам сказать другое что тот негатив который с которым столкнулся национальный банк мы даже приходя сюда и понимая с какие реформы мы задумали делать наверное мы никогда не представляли с каким противостоянием мы столкнемся, да. Можете сказать, где сейчас, в какой валюте лучше все-таки все хранить свои сбережения? Вы знаете, я думаю, как все-таки председатель Национального банка, да, я буду говорить, хранить наши сбережения в гривне. На самом деле я бы хотела, чтобы все-таки наши люди в той валюте, в которой они считают комфортным хранить, они их хранили именно в той валюте. Вопрос, чтобы они действительно принесли эти деньги в банковскую систему, да? они прятали их под матрасами. Поэтому я думаю, главная задача, в какой валюте они и будут держать, это их личный выбор. Вопрос, пусть они принесут это в банковскую систему, чтобы все это работало на благо страны и стабилизация, опять же, нашего валюта. Курса. Сейчас Нафтогаз проводит переговоры с Газпромом, с Еврокомиссией, и вполне возможно, что эти переговоры закончатся тем, что Нафтогазу придется выйти на валютный рынок, чтобы купить доллар, рассчитаться по долгам предыдущих периодов с Газпромом. Если это произойдет, не получится ли так, что это будет нанесен еще один удар по стабильности нашей валюты? Могу вам сказать, что программа Международного валютного фонда – это программа, в которой находится не только субъектом, является не только Министерство финансов и Национальный банк, но еще и напрямую НАК «Нафтогаз». Все долги НАК «Нафтогаза», если мы посмотрим программу, были предусмотрены изначальным меморандумом. Да? Поэтому 3,1 миллиарда, которые необходимо уплатить за долг старой «Газпрома», находится на специальном счету, это называется «Эскроу-счет», который открыт в Национальном банке, давно еще открыт в июле месяце там находятся эти деньги. Мы, как я вам сказала, даже интервенции прямые делаем на НАК «Нафтогаз» и освобождаем рынок от тех объемов, которые НАК «Нафтогаз» покупает, даже для небольших сумм по реверсу, да? а не говоря уже о больших суммах для расчетов. Поэтому деньги, которые для расчетов с «Газпромом» за старые долги давно находятся на специально отдельном счету и ждут только или решения арбитража, Э, Стокгольского да, или договоренности между нафтогазом и Газпромом будут использованы для этого. Также недавно вы знаете, что был погашен Евробонд, который 1,6 миллиарда долларов. Опять же, монетизация и ценных бумаг и продажа валюты из резервов произошла внутри национального банка, и ни копейки этих денег на рынок не выходило. А какие главные цели вы ставите перед собой при проведении валютных аукционов? Ну, смотрите, наша главная цель, на самом деле, провести интервенцию на рынок. И недавно у нас была миссия, техническая миссия Международного валютного фонда, которую лично я пригласила, потому что меня не устраивает и структура построения инфраструктуры нашего валютного рынка. Вы поймите, что страна, которая жила 20 лет привязки к доллару, ей совершенно четко не хватает еще совершенно рыночных инструментов. И поэтому любая, скажем, дисбаланса, которые возникают между спросом и предложением, и отсутствие института маркетмейкеров, которые бы создавали глубину этому рынку, приводит иногда к перекосам на смешных суммах. Да? Вам не обидно, что банки покупают э, этот гривну по 12,90, а потом э, фактически продают там, ее иногда по 14? Там Я вам скажу, что деньги, которые аукционы, которые мы проводим под кассу, это все будет очень жестко проверяться. У нас был только первый аукцион под кассу, а сегодня была первая закупка неудачная, как вы увидели в Сбербанке России. Я Сбербанк еще, России попал. Я еще попросила наших сегодня всех журналистов, которые присутствовали на круглом столе, отдельно проехать весь город, да, и попробовать это сделать в других местах, и опять же всю информацию собрать вот у нас в нашем пресс-центре для того, чтобы мы могли ее посмотреть. Вот все остальные мы даем для импортеров, мы проверяем каждый контракт. Нет контракта, все, что продано на аукционе, продано по конкретный контракт. Поэтому там, ну, конечно, такие злоупотребления могут быть, но я думаю, что наш валютный контроль очень сильно отсекает все контракты, которые, как мы называем, липы, липовые или недобросовестные. Вот. У нас на сегодняшний день, например, есть большие суммы штрафов, которые выставлены за подобные сделки, потому что если вы нарушаете валютный контроль, то у вас штрафы в размере сделки. Вас говорят как о человеке, который предпочитает рыночные методы регулирования и, в общем-то, как о человеке, который не очень-то и приветствует административные ограничения. Однако последнее время Национальный банк применяет и довольно часто. С чем это связано? В этом году у нас, к сожалению, ситуация, которая у нас сначала была после аннексии Крыма, теперь Донецк и Луганск, теперь реальная открытая горячая война. При этом мы потеряем, скорее всего, в этом году мы обнародовали уже свой прогноз ВВП минус 8,3%. То есть у нас, к сожалению, падающая экономика. И при этом это совершенно объективные факторы, да, которые негативно, к сожалению, влияют на наш платежный баланс. Но к этим негативным факторам у нас очень активно пришли и совершенно субъективные факторы. Это панические настроения как населения, так и бизнеса. То есть эти панические настроения не были, они действительно возникли, они были подкреплены объективными факторами. Так вот, чтобы остановить любые панические настроения, нам приходится вводить административные методы, потому что нам надо стабилизировать ситуацию. Только поэтому Национальный банк очень на краткосрочное время, на сегодняшний день, там на три месяца, ввел эти административные ограничения. Прошло 100 дней с тех пор, как вы возглавили НБУ. Какие главные итоги вашей работы вы сами могли бы выделить? Ну, могу вам сказать, что мы действительно, наверное, являемся пионерами в больших реформах, которые мы затеяли на рынке. Могу сказать это с гордостью, что 100 дней не прошло зря, потому что те реформы, которые мы действительно делаем на сегодняшний день, уже имеют свой эффект. Прежде всего, так как мы регулятор банковского сектора, то одной, конечно, из наших основных задач – это стабилизация ситуации в банковском секторе. Что мы сделали за последнее время? Начиная с начала этого года, и очень мы сильно ускорили это за последние три месяца моего, как раз моих 100 дней пребывания на этой позиции, мы вывели уже 23 банка в категорию неплатежеспособных, потому что действительно... Это банки, которые, скорее всего, пациент был уже скорее мертв, чем жив. Потому что мы боремся за каждый банк, который можно сохранить. И если его акционеры готовы давать капитализацию банка, да, готовы действительно раскрывать имена своих акционеров, то мы с ними работаем очень активно до последнего. И только в случае, если банк уже совершенно не приспособлен к жизни, мы его отправляем в фонд гарантирования. Дальше мы объявили действительно открытую войну банкам, которые занимаются отмывочной деятельностью. И за последнее время, я вам скажу, только на прошлой неделе туда пошел банк Prime, перед этим это был банк Green, перед этим это был Актобанк, Финпростбанк. И следующий список этих банков у нас уже есть, и мы активно работаем над выведением этих банков с рынка. Поэтому больше в нашей стране о существовании отмывочных банков, которые занимаются нелегальной деятельностью, можно просто даже больше не думать. Когда мы выводим банки с рынка неплатежеспособные, надо понимать, что наша главная задача, чтобы фонд гарантирования вкладов был наполнен деньгами, чтобы все вклады гарантированные в размере 200 тысяч, все люди, которые держали депозиты в этих банках, получили обязательно. Поэтому над наполнением фонда мы очень активно работали и совместно с Министерством финансов и Мировым банком мы сделали специальную программу рекапитализации фонда гарантирования. Мы однозначно прошли э, и получили вы уже знаете второй транш Международного валютного фонда, вот, что мы выполнили все взятые на себя обязательства. Пожалуй, мы единственная команда совместно с кабинетом министров, да, которая не только задекларировала и подписала договор стендбай еще в апреле этого года, а которая выполнила все необходимые требования. И выплатила э, все необходимые долги и при этом получила опять же помощь международного валютного фонда. Поэтому наша страна не просто не вошла в дефолт. Да, она выполнила все требования, получила второй транш. И я полностью уверена, что мы получим и третий, и четвертый транш, который мы должны получить до конца этого года. А скажите. Э Хорошо, дефолта не будет, но можно ли говорить о системном кризисе банковской системы? Ведь, как вы правильно заметили, там введены временные администрации более чем 20 банках. Смотрите, у нас 170 банков, и вопрос, и главная задача Национального банка, да, это не количество банков, а их качество. Поэтому на сегодняшний день, что сделано в Национальном банке, потому что мы с вами просто заговорили именно о банках, которых мы вывели с рынка, которые не платежеспособны, но нам все-таки самое главное вернуться, наверное, к тем банкам, которые наши крупнейшие банки. И я вам скажу, что... Мы сделали уже стресс-тест крупнейших 15 банков. Сейчас заканчивается стресс-тестирование следующих крупнейших 20 банков. Эти банки и 35 банков, или вот 40, которых мы каждый раз собираем на еженедельных наших нарадах, представляют из себя, если 35, то это 80% банковской системы, а если 40, то 85%. Да? То практически вся, вся банковская система покрывается этими банками. Большинство из этих банков мы считаем системными банками, и я вам могу сказать, что сейчас мы очень активно работаем на программы рекапитализации этих банков. И могу вас заверить, что если по каким-либо причинам как-то кто-то из акционеров не сможет довнести капитал по программе, которую он согласует с, опять же, с Национальным банком, с Министерством финансов, то такие банки тогда мы докапитализируем на государственном уровне сами. Поэтому я не, не вижу, скажем, вкладчикам нашим никакой угрозы в этом вопросе.